Всем привет, с вами я, Бэра Плей. Ой, Артем Тигр. И сегодня будем играть в War Thunder. Так. Ну, вот. Это мои самолетики. Точнее, мой. Вот еще один самолет. Ну, вот. Ладно, в бой. Надеюсь, вам этот видос понравится. Первый. Я нашел наконец-таки программу для записи. Звук погромче сделаю. Так. Так. Надеюсь, вам все нормально. Так. Ну, будем играть на первый. Вот это вот. МиГ 315. Вот. Аэродром. Бой. Так, так, надеюсь, там громко. Надеюсь, вам хорошо. Так, комментариев сегодня будет мало, ну, главное, что-то это нет. Так, есть нет, это есть, ребята, я выбираю прошлого, будем годом. Так, надеюсь, вам нравится. Все, попадаем. Так, все, потом есть. Так, стабильно. Надеюсь, ребят, что здесь нормально конструируется. Иногда, ребята, делать так, иногда может полностью пожалуйста. Так, что еще нам нужно? Ага, все, ясно, поехали. Точнее. Так,
один. Ладно, ребят, вот как нужно сбить, как можно больше не самолетов, а танков. Хода. В левом углу нижнем вам будет написано. Так, выхватить нужно вот это самая ближайшая цель, которая находится близко очень. Который... ну, Первое, летим. Так, давай. Вот про что я говорю. Он на таком же самолете, надеюсь, его сбить. Ура! Мне взбитие засчитал. Скрытная атака. Нет. Трейсер. Универсальный. Ну, я все-таки выбрал жуку. Универсальный, правильно, в бой. Все. Стабильный, опять же. 140 с чем-то FPS. Так, надеюсь. Он нормально не слышит. Это помнит. Ракету сюда надо пускать. Вау, это чувак. Спасибо. Так, ребят, мы пока тоже сделаем. Как можно наверное, делать. Извиня, что будет где-то вверху надпись фракс. Как вы знаете, это надпись. Так, что я опять нахожусь, уже успеваем. Который чувак, который подсветит много. Таким вот, он вот многие, он черепах. Это не надо. Чувак. Я смотрю, что здесь, надеюсь, на машину вышли. Ну, это сюда. Вау. Эй, вау, так, ребят, блин, ну, сейчас надо. Так, пока норм. Мы пока что видим на одной машинке, так на один танк. Который... Используем. Так, никуда не отпираться сложно. Вот, все так. То есть прямо вот. Так, вон там вот сторону король. Так, пока мы опять же на одно заряжаем. Так. Давай. Так, сторону. 3, 5. Так, там, так. Надеюсь. 3-5 пока что не нормально. Так. Надеюсь, ребят, не так будет вам слышно. Не понимаю. Мне это кажется.
2,4 танка. И 2, все, ну, как 2 и уже 4. Ну, и построить можно, потому что все. Ну, как говорится, там не говорит, гоп, не перепрыгивай. Так, так. Готовим сбить, что ли. Полетели. Рука на крыло стоит. Пальцы. Вот, ребят, был вот такой склон, стал такой. Катапульт. Прощай. И... Ладно, думаю, пока что можно выйти, что ли. Нет, ребят, я должен на большом сыграю, на... Как я называю? Гигант. Ну, все, один, а у нас 3. Бум, победа. Я, ребят, если честно, я не знаю, я боюсь немного, потому что это в первый тип видосик. Спасибо за награду. О, на жуке и на впрыск. Ок, все, thank you, исследовать. Завершить. Исследовать. Все, конец. Блин. Пацаны, ну, завершить. Ура! Так, заходим сюда. Модификация, думаю. Модификация. 4, у меня вообще 0 орлов. Так. Так, ладно, пожалуй, к этому. Это модификация у меня. Модификация, смотрим, да. Исследовать. Все. Ну, думаю, ребят, давайте. Ну, думаю. Все равно давайте посмотрим. Тут, в общем, нам дадут ящичек какой-то. Так, вот они, ребята. Вот FPS мои, вот. Надеюсь, вам, наверное, этого не будет видно. И вот тут тоже есть FPS, но, как видите, они иногда не будут 51 тут. Я-то больше доверяю вот этому FPS. Вот. Или вот этому. Ну, я не знаю. Ждем пока что. Так. Ладно, давайте, ребят, сделаем. Так, когда, например, самолет разрушится, я не знаю. Нет. Блин, ждали было 3 всего лишь человека. Не, блин, уже 50 минут грузит. Ой, секунд. 1000. Ладно. Думаю, отменим. Все, тогда давайте, ребята, выходить. Думаю, на сегодня этот видос, наверное, хватит. Ну, ладно. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Новый видос не